В одном из старых кварталов Чикаго ранним утром у прилавка стояли две девочки. Звали их София и Изабелла. Тонкие пальцы сжимали несколько мелких монет, а в глазах отражалась тревога. Продавец с сочувствием наблюдал за ними, когда они почти шепотом просили отпустить им буханку хлеба в долг. В этот момент в магазине случайно оказался элегантный мужчина. Его звали Александр Моррисон, известный предприниматель, чье имя хорошо знали в городе. Он зашел сюда по пути на деловую встречу, просто чтобы купить кофе. Но вместо привычного утреннего шума его внимание привлекли детские голоса, полные мольбы и стеснения. Александр подошел ближе. Его удивило, почему две такие маленькие девочки стоят одни и просят хлеб в долг. Он задал им всего один вопрос, и София с Изабеллой, без тени жалобы, поведали короткую, но тяжелую историю. Они жили с матерью, которая с рассвета до позднего вечера работала, стараясь оплатить аренду, еду и все необходимое. Но денег все равно катастрофически не хватало. Иногда им приходилось пропускать обеды, а хлеб давно стал для них почти праздничным угощением. Миллионер был глубоко тронут. В их голосах не звучало жалоб, только простая правда и детская искренность. Он не стал задавать лишних вопросов и не читал нравоучений. Вместо этого Александр достал из кошелька $2000 и протянул их девочкам. Это не был жест на показ, не попытка произвести впечатление. Это был поступок, рожденный из глубоко личного порыва, напоминание себе, что добро все еще имеет значение. София и Изабелла замерли в изумлении, а затем с безмерной благодарностью прижали деньги к груди и поспешили домой. Когда они вручили купюры матери, женщина не смогла сдержать слез. В ее глазах застыло отражение многих лет усталости, тревоги и боли. Но в тот момент все это растворилось в благодарности и в вере, что в мире еще есть люди, которые помогают не ради выгоды, а просто по доброте сердца. С того дня в их доме снова появился хлеб. Но самое главное — вернулась надежда. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.